Всем привет, с вами я, Назар. Опять мы снимаем ролик. Только я начинаю с Ромы снимать, и этот ролик посвящается шуткам. Да, вот он, Рома. Он на свой канал и потом тоже это выложит? Нет, потом. Ну потом, да. Так, я буду за Шелли, наверное, играть. Хай всем. Всем хай, бич. Всем хай, с вами Ивангай. Всем хай, с вами Ивангай. Ой, тут Кирилл пришел. Лови, братан. Все отписывайтесь от этого канала. Давай. Это наш Кирилл, дебил. Все оформляем отписку. Ладно, это даун, наш большой кабан даун. Да давай уже. Окей, давай, готов. Ну, смотрите, он будет подыхать, а будет ищить катку. Угу. Вот за это респект. Надо набрать 100 просмотров. Вы уже набрали 75 просмотров всего лишь за 2 часа. Для меня это, как я новичок, это прям пипец как много. Я лагаю. Меня тоже, не ори. Я Динамайка убил. Сейчас. Молния. У нас тут дождь идет, мы на балконе Если сидим. вы слышите какие-то звук молнии, либо дождь, так что мы сидим. Сейчас у нас идет дождь, молния. Да ну, я команду затащил. Вы слышали? Банк. Банк. Да он до банки собирает там. Молодец Ну, это какая. есть как... Я просто могу на всех, но у меня сырик не играть. Ставьте лайк, если не захочете кушать после нас. Мы ждем чипсы. Мы только недавно сходили в магазин. Да. Вернулись и начали записывать видос. Все ради вас. Видите, мы пришли и сразу начали... Мы стараемся, мы по 2 ролика в день будем делать. Или даже по 3. Ну, если мы будем, когда я приеду к себе домой, потому что это сейчас не мой дом. Ну, он у меня в гостях, это мой троюродный брат. Когда приеду, то мы будем снимать. Что? Будем играть в Майнкрафт на компьютере с модами, но не скажем с какими. Это секрет. Попробуем им сказать. Я не скажу. О, Кирилл играет. Ой, какой молодец у нас. Смотрите. У меня вылетело. У него, Лагает. у него игра вылетела. Не лагает. Потому что мы на балконе сидим, из-за этого все занято, у нас тем более еще гости. И даже когда у нас гости, мы записываем. Если хочешь, мы можем прийти к Ролтону, там только шумно. Так что мы сидим на балконе. Да. Что, ну что, серьезно? Нет, чекай. Я закрыл балкон. Я закрыл балкон. Молодец, смотрите. Никого. Тебе еще тоже не хватает монет. Еще подписчики напишите в комментариях, со скольки тысяч подписчиков можно снимать стрим. И напишите этому дурачку Назару, когда дается серебряная кнопка. Он говорит с 1000 из 10. Я говорю, что 100 тысяч подписчиков. Вот скажите, кто правильно говорит? Да. Я либо он. Только мы не тупые, это пошутил, он сказал, потому что сегодня день бога шуток. Хочешь, я расскажу анекдот? Какой? Научился ежик дышать попой. Сел на пенек и сюда. Второй анекдот. Ромка и Назар гуляли по крыше. После 2 выстрелов стало потише. Назар смело играл.
Назар смелый. Лагает, конечно. Назар смелый плавал. И он с батута прыгал в туалет. Потом подошла тетя Зина, смыла туалет. И после этого Назара больше не видели до лета. До лета. Пока не Рома, будет заставить вопрос, сказать. а где другой челик? Какой? О. Начинают! Давай, я на Нань, ты на того. А вы, если что, вот вы напишите. Если что, мы... Это изи было. Видите, я затащил катку. Еще. Стой, да я скажу об этом ты. Если что, пишите нам в комментарии. Мы можем поиграть с вами, и вы попадете в наш ролик. И еще мы хотим сказать, когда у меня и у Назара будет 1000 подписчиков, мы создадим свой сервер, и вы можете играть на нем и с нами, и мы там будем записывать видосы. Выживание, битва, скайблок, много и много, Мардер Мистер. Так что ждите, набирайте 1000 подписчиков, и мы создадим сервер, и вы можете нас встретить и с нами играть. Я знаю, вы можете. Я вас знаю, вы сможете все сделать. Все, вы нас просто так удивили. Мы выключаем телефоны, минут проходит, заходим, и там уже 16 просмотров, а было 0. Я спрашиваю, как это они забирают? Ну, просто А хотя нам ему 10 лет, а мне 9 лет, поэтому для нас это не так уж... Большое да, число. это очень большое для нас число. Ну, если бы еще чуть-чуть. Да, у нас... 5 было 100, просто мы не знали, что... Да, у нас еще просто у меня рекорд был 89 просмотров. Раптик. Так, ну что за персонаж? Так что, Я, наверное, еще карточку, и все. И мы заканчиваем уже. если что, можем мы после этого видоса, можем мы сегодня... Я залагал. Если бы даже в этом видосе мы создадим свой клуб, и вы можете туда зайти и с нами играть. Да. Приглашать нас. Мы всех добавим в друзья. Да, мы всех. Вот кто будет писать, того мы поставим. Смотри, как я просто... Если что, делитесь нашим видео с друзьями. Чтобы они тоже видели. Мы их тоже будем добавлять. Будем все втроем играть. Ну, Рома... Если что, если у вас есть друг и нуб, то пусть он заходит к нам в клуб, и мы его научим играть. Мы с ним будем играть, мы ему накопим кубки, он может что-то поймет. Хорошо? Угу. А если это не записывается? Я же его так... А это записывается? Это записывается. У нас просто иногда слетает видео. Это так смешно происходит, но мы все равно выкладываем. Все ради вас. Все ради вас. Мы перезаписываем, все перезаписываем. Вы не представляете, как это сложно. И мы Все ради вас. Если что, сегодня, походу завтра, может быть, не будет видоса со мной, потому что я сегодня ночью улетаю на море. Угу. Так что можете меня не ждать завтра. Завтра... А Назара можете ждать. Я каждый день буду выкладывать видео. Если может быть, я могу с ним созваниваться, и мы можем вместе играть. Угу. Еще раз. Нифига там больше идет. Ничего. Ладно. Если вам понравился этот ролик, ставьте лайк, подписывайтесь. И запомните, сервер Бравл Старс 50. И еще... А мы клуб не создали. Я создаю клуб. Давай. Короче, знаете что? Если я создаю клуб, ничего не видите. Вы, конечно, не видите. Я вам скажу сейчас название клуба, заходите. Наша сестра дурочка пошла. Да. Сейчас создаю клуб. О, наш брат пришел маленький. Короче, я создал клуб. Называется он... Не, стоп. Называется для подписчиков. Подождите, я еще не создал клуб. Я нажал искать.
если что, прописывайте вот этот код. Конечно, не наш код, но прописывайте вот этот код, смотрите. Вот. Это не наш код, но прописывайте. Он очень хороший. Мне вот вчера выпало гаджет на бороду. Если что, я делаю 0 кубков. Просто даже новичок может зайти и с нами играть. Я создал клуб. Сейчас я даю Назару IP. Вы заходите. Назар и Рома 20. Ну, короче, клуб называется. Заходи, подписывайтесь. И всем пока. С вами был Назар Стой. и Рома. Зайди. Что? Зайди. Выйди из клуба. Заходи. Блин, меня залагало, извините меня. Ладно. Всем спасибо за просмотр. Называется клуб Назар и Рома 20. И еще красный кактус. Так что заходите. Будем с ними играть. До скорых встреч. С вами был Назар и Ром. Подписывайтесь на канал и ставьте лайк. Пока!